Фронтовой поэт Юлия Друнина. Брест в 41-м. Ночь в разгаре лета. На сцене самодеятельный хор. И вдруг Джульетта, о, моя Джульетта, вздымает руки молодой майор. Да, репетиция сегодня затянулась. Но не беда, ведь завтра выходной. Спешат домой вдоль сладко спящих улиц майор Ромео с девочкой-женой. Она и впрямь похожа на Джульетту, и как Джульетта страстно влюблена. Брест в 41-м. Ночь в разгаре лета. И тишина, такая тишина! Летят последние минуты мира. Проходит час, затем пройдет другой, и мрачная трагедия Шекспира покажется забавную игрой.